производства, тем более мы считаем это напитков важно что в первую очередь не юридические какие-то казусы, да, которые произошли в этой стране и каких наверное нет ни в одной стране мира с вот юридическими адресами или такими еще качество продукции это делают те люди вот на заводе, которые технологии вы смогли их привести, спасибо и сама продукция, то есть это спирты из которых получается коньяк, ну водка там уже другая технологическая линейка все, что я попробовал, все, что касается, это были коньяки, это была водка, это коньяк был обычный, ординарный, айпетри и, и коньяк крымский отборный, они э, не просто соответствовали таким качественным ароматическим вкусовым показателям, а они просто соответствовали тому, что вот я пробовал до этого крымский отборный тот же, да, он был точно такой же, как и когда разливалась в Крыму, и тогда, когда разливалась вот в Щорски. Вот. Я думаю, что это просто юридическая какая-то коллизия с адресами, да. Но мне кажется, что в данной ситуации завод э, и предприятие не просто смогли перенести все производство новое совершенно, да, создали еще рабочие места в Украине. Понимаете? То есть почему? Потому что вот я просто ездил туда и видел, что там вокруг творится. Там, в общем-то, это Днепропетровск, там километров 50, наверное, я просто ехал. 83. Под, по другой дороге. Я не с той стороны заезжал, не из Днепропетровска. Вот. И вот то, что как специалист по качеству практически, да, то есть, потому что я как, как и простой потребитель, может быть, просто немножко больше там пробовал, немножко больше знаю, да, то я ничего не могу сказать о качестве. И был, честно говоря, удивлен, когда ребята, с которыми я знаком очень давно, обратились вот с такой просьбой, ну, как бы доказать, что ли, качество, а смысл доказывать, если оно все такое же, как и было до этого, замечательное, нормальное, и цены очень конкурентоспособные на рынке, то есть, ну... Все хорошо, все нормально, не нечего беспокоиться.